Всем доброго времени суток. Хоть и необходимое количество лайков мы не добрали для этого выпуска, я все же решил его сделать. Надеюсь, на этот раз у вас получится собрать всего лишь 20 лайков, вам не сложно, а мне будет приятно. Да, в принципе, и тема стоящая, а на прошлый выпуск ссылка будет в конечной заставке, поэтому досмотрите до конца. Итак, в прошлом выпуске я говорил о переходах стороннего производителя, так как стандартные переходы не очень интересны. А поговорить хочу о переходах New Blue Video и Sentinel. Их довольно-таки много, и они будут намного интереснее стандартных. Архив на скачивание будет в группе, ссылка есть в описании, показывать как их устанавливать не стану, но если будут вопросы, обращайтесь, помогу. Делать переходы не составит труда, просто берем тот, что понравился, и перетаскиваем его на видеодорожку. Можно перетащить просто на конец, можно на начало, да, есть и такие, а можно перетащить между двух дорожек, как все и делают. Также любой переход можно настроить на свой вкус, например, ускорить или замедлить, в общем настройки есть и можно поэкспериментировать. При этом нельзя сказать, что стандартные вообще не нужны, вот, к примеру, все вы видели вылетающие подсказки. А делаются они очень просто и с помощью стандартных переходов. Кидаем, к примеру, картинку, ставим переход, ставим в конце пустое событие, стыкуем это событие с картинкой и между ними ставим обычный переход. Получается красиво и в принципе несложно, то есть я вас познакомил и с пустым событием, что также возьмите на заметку. Допустим, нужно сделать скриншот момента, как бы остановить момент, заострить внимание или показать что-то. Просто жмем вот на эту кнопку и жмем на сохранить, а потом вставляем этот скрин и все. Также эффект приближения или просто приблизить можно, нажав вот на этот значок на самой дорожке. Затем советую всегда выбирать пресет 16:9, эта программа будет подгонять любую картинку, не только скрин, под размер видеоряда. Ну и просто мышью перетягивая, отдаляем или приближаем, а вот если ниже на этой дорожке поставить точку, это будет опорной точкой. И также приблизить или отдалить картинку, будет плавный эффект приближения, ну или отдаления. Этих точек можно ставить не только одну. Теперь хочу затронуть цветокоррекцию. Это, на мой взгляд, одна из важнейших функций студии. Много косяков можно исправить ею. И вообще, цвет, в принципе, и делает картинку более сочной, или живой, или киношной. Это уже на ваше усмотрение. Даваться в подробности я не буду. Все, что нам нужно, это 3 цвета. Перемещая ползунки, можно добиться хорошего результата. А так как это окошко всегда перед глазами, по ней легко ориентироваться, насколько видеоряд нестабилен в плане цвета. Это будет полезно тем, у кого монитор нехорошо передает цвета. Раньше это были TN мониторы и мониторы с плохой контрастностью. Подробнее об этом можете почитать в сети, кому интересно. Но вот, к примеру, более современный монитор, который у меня на работе, и монитор, который у меня дома, тот, за которым я пишу план и монтирую видео, но уже более старый, это просто небо и земля. Хоть и современный, но уступает по цветопередаче старому, да и контрастностью тоже, и там реально можно не увидеть цветовую палитру в первозданном виде. В общем, золотая середина — это IPS матрица, и чем выше контрастность, тем лучше. Не динамическая контрастность, а статистическая. К примеру, 1000:1 это нормально.
Думаю, в любой студии есть проблемы, с которыми можно столкнуться, и Sony Vegas Pro не стала исключением. Одна из довольно распространенных проблем является чтение, а точнее нераспознавание файла MP4. Решается проблема обновлением кодеков от QuickTime и Glide Codec Pack. Возможно, придется залезть в файлы программы. Но мне это не помогало никогда, и с новой студией, в моем случае 15-й версии, этих проблем стало намного меньше. Если какой-то файл не открывается, я просто декодирую его в другой формат программы Xilisoft Video Converter, и все. Мне так легче и намного удобнее. А вот если вы записываете видео с экрана такими программами, как Camtasia Studio или Bandicam, есть другая проблема. Бывает, что экран становится черным в начале видео или по ходу проекта, где-то в середине один фрагмент, записанный с экрана, просто стал черным. И, конечно, это доставляет просто огромную проблему, и на свете не хватит ромашкового чая, чтобы успокоить ярость в вашей груди. А решение тот же Xilisoft Video Converter, или открываем еще раз Sony Vegas Pro, закидываем этот видеофайл и сразу же его рендерим. Тогда проблем не возникнет и все будет хорошо. И есть еще один момент при рендере именно записи с экрана. Если вы хотите рендерить видео в 60 кадров в секунду, а ваше видео было записано в 30, то программа автоматически ставит просто черные кадры и сделает 60. И видео уже станет невозможно смотреть, поэтому обращайте внимание на этот немаловажный момент. В основном же студия очень легка в обращении, имеет достаточно функций для хорошего монтажа, что для начинающих будет проста для понимания. Это, конечно, не все, что она умеет, есть еще что о ней рассказать, и будет ли еще выпуск, зависит от вашей активности. Также есть и другие программы, которые хотел бы совсем немного затронуть для полноты монтажа и эффектов. Планирую попробовать пользоваться Adobe Premiere Pro, так как ее тоже хвалят, но ближе к душе все-таки Sony Vegas Pro. И раз уж я ее знаю уже довольно-таки неплохо, Adobe Premiere Pro освоиться мною тоже легко. А там уже можно будет и по ней пару уроков сделать. Но об этом потом, так как время уже близится к концу и пора уже заканчивать. И надеюсь, я что-то донес до вас. На этом мой выпуск подошел к концу, я с вами прощаюсь и до скорых встреч. Всем удачи и хорошего настроения.